ему своим киновым. 하나님 감사합니다. Бог, спасибо тебе. 러시아 현장에 참된 복음을 증거하게 하신 하나님께 영광 돌려드립니다. Господь, мы тебе возносим всю славу, что в русскоязычных странах сейчас провозглашается Евангелие. 대기형 다민족 전도학교를 통해서 237 나라 현장에 복음 운동이 일어나는 그 응답을 주신 하나님께 영광 돌려드립니다. Господь, мы воздаем тебе славу за то, что через Taegyeong, RUTC для иностранцев сейчас вот в русскоязычных странах вот организована такая школа и передается Евангелие. 복음으로 원내스가 되어 하나님이 원하시는 사역을 감당하게 하옵소서. Господь, помоги нам в Евангелии стать едиными и совершать то служение, которое будет тебя радовать. 러시아 현장에 사역하는 목사님들과 사명자 위에 하나님 나라가 임하게 하옵소서. И пусть сейчас сойдет Царство Небесное на всех пасторов, на всех служителей, которые находятся в русскоязычных странах. 이분들이 가시는 모든 현장마다 흑암과 저주와 사단의 권세가 완전히 꺾이게 하여 주옵소서. И волосы, чтобы куда ни пошли наши учащиеся, на том месте сокрушили все силы тьмы. 말씀을 전하는 자나 듣는 자에게 하나님의 은혜가 임하게 하여 주옵소서. Пусть, Господь, тот, кто сегодня будет передавать Слово, те, которые будут слушать Слово, пусть все получат благодать. 살아계신 예수 그리스도의 기도나이다. Молюсь во имя живого Господа Иисуса Христа. 오늘은 팔과 복음과 치유입니다. Сегодня мы с вами поговорим на тему Евангелия и исцеления. 야고보서 5장 13절에 18절 말씀을 교독해 드리겠습니다. Давайте мы все вместе найдем и прочитаем Иакова, 5 главу, с 13 по 18 стихи. 예, 보건서 읽으십시오. 네. Иакова, 5 глава, с 13 по 18 стихи. «Злостраждает ли кто из вас? Пусть молится. Весел ли кто? Пусть поет псалмы. Болен ли кто из вас? Пусть призовет пресвитера в церкви, и пусть помолятся над ним, помазав его елеем во имя Господне. И молитва веры исцелит болящего, и восстановит его Господь. И если он соделал грехи, простятся ему. Признавайтесь друг пред другом в проступках и молитесь друг за друга, чтобы исцелиться. Много может усиленная молитва праведного. Или будь человек, подобный нам, и молитвой помолился, чтобы не было дождя. И не было дождя на землю 3 года и 6 месяцев. И опять помолился, и небо дало дождь, и земля произрастила плод свой». Аминь. 아멘. 아픈 사람이 있을 때 이렇게 같이 함께 기도했을 때 믿음의 기도는 병든 자를 치유하는 그 힘을 이번에 말씀을 증가하면서 그런 체험하게 되는 시간이었습니다. И вот у меня сегодня сказано, что если объединятся некоторые люди и вместе помолятся, тогда Бог Он исцелит. И я действительно, пока я вам читал лекции, я испытал это слово. 복음 가진 사람들이 치유를 받아야 되는데 제일 중요한 것은 복음이 얼마나 이해가 되는지 중요합니다. Значит, человеку, у которого есть Евангелие, тоже надо получать исцеление. И это исцеление, оно происходит по мере того, насколько я понимаю Евангелие. 복음이 이해된 만큼 우리가 기도를 누릴 수 있습니다. И насколько мы понимаем Евангелие, настолько мы можем наслаждаться молитвой. 그래서 복음을 이해하고 기도를 누리고 그럼 당연히 현장 속에 응답은 임할 수밖에 없습니다. Значит, если я понимаю Евангелие, наслаждаюсь молитвой, тогда, само собой, на местах действия будут приходить ответы. 하나님 자녀의 제일 특권은 예배를 통해서 우리가 모든 것을 누릴 수 있다는 것입니다. Значит, Бог дал чаду Божьему привилегию, что чадо Божье через богослужение может наслаждаться всеми ответами. 그래서 예배 성공은 인생의 성공이요, 예배 실패는 인생의 실패입니다. Поэтому успех богослужения – это успех в жизни, а поражение в богослужении – это поражение в жизни. 예배 드릴 때마다 우리는 5가지가 꼭 응답이 오기 때문에 예배 시작 전에 우리가 5가지가 꼭 준비되어야 합니다. И поскольку во время богослужения придут
все ответы, то есть 5 вещей, которые нам необходимо подготовить, чтобы получать все ответы через богослужение. 예배 준비는 우리가 하나님의 말씀을 지난주에 우리 하나님과 함께 하셨고 또 어제 오늘 하나님이 함께 하신 것을 증거의 말씀을 붙잡는 것이고 그 증거 속에 날마다 감사하는 것입니다. Значит, Бог, Он нам дает Слово, и благодаря этому Слову мы можем испытать, что и вчера с нами был Бог, и сегодня с нами Бог, и завтра с нами Бог будет. Поэтому очень важно, держась за Слово, благодарить всегда. 그래서 우리의 예배 드리기 전 우리 영적인 상태가 너무나 중요합니다. И очень важно, какое у нас духовное состояние до богослужения. 그래서 날마다 우리는 구원의 은혜에 날마다 감사할 수 있습니다. И нам необходимо благодарить за благодать спасения каждый день. 우리가 구원받지 않았으면 이렇게 우리가 말씀을 얼굴 보면서 말씀을 나눌 수 있겠습니까? Значит, если бы с вами не получили спасение, могли бы мы вот так вот с вами сейчас, смотря друг на друга, делиться словом? 언약 안에서 복음 안에서 우리는 한 형제요, 복음 안에서 한 팀입니다. Значит, в Евангелии, в Завете мы с вами, братья и сестры, мы с вами одна команда. 이 땅에 237 나라에 하나님 원하시는 복음의 제자들을 찾는 것이 바로 하나님의 소원 중에 소원이기 때문에 그렇습니다. И самое большое желание Божье – это на этой земле находить учеников Божьих, с которыми мы будем вместе совершать всемирную евангелизацию. 그 예배 드릴 때마다 하나님 우리에게 보좌의 응답과 시 공간의 초월의 응답과 237 날에 빛이 비추는 것입니다. Когда мы с вами преподносим богослужение, тогда Бог, Он действует своей силой с престола, и эта сила, она превосходит пространство и время. И во время богослужения свет Божий сходит на 237 стран мира. 이 응답을 누리는 거, 이 응답을 지속적으로 누릴 수 있는 게 바로 개인이 하나님과 영적 힘을 누릴 수 있는 정시 기도입니다. И как мы можем постоянно наслаждаться этим благословением? Вот способ этим наслаждаться – это молитва в определенное время. 함께 모여서 우리가 은혜를 받고 힘을 얻는 것도 중요하지만 결국은 신앙생활은 1대1 관계입니다. 그래서 하나님과 앞에서 우리가 승리할 때 올바로 승리할 수 있습니다. Значит, конечно же, очень важно собираться вместе, молиться, преподносить богослужение. Но жизнь веры – это один на один с Богом. И вот в это время очень важно правильно стоять перед Богом. 이제 세 번째로 보면 하나님 우리에게 성령의 인도 받을 때, 즉 하나님 모든 사건과 문제 속에서 기도할 때 우리가 성령의 인도를 받게 되는 것입니다. И поскольку Бог дал нам благословение водительства Духа Святого, то во всех проблемах, обстоятельствах, ситуациях мы можем с вами получать водительство Святого Духа. 하나님의 자녀에게 문제와 사건은 하나님 우리에게 영적 서밋을 준비하는 시간표입니다. Значит, когда в жизни чада Божьего приходят проблемы, какие-то обстоятельства, то это время, когда я становлюсь духовным саммитом. 그래서 모든 것이 기회가 되기 때문에 우리가 초월하는 그런 영적 힘을 누려야 되겠습니다. И поскольку все, что происходит, станет возможностью, то нам необходимо всегда наслаждаться духовной силой. 그래서 아브라함은 문제 있을 때마다 또 사건이 있을 때마다 하나님은 아브라함은 단을 쌓고 그 속에서 하나님과 동행하는 응답을 누렸습니다. И вот каждый раз, когда у Авраама были проблемы либо какие-то особые обстоятельства, каждый раз тогда Авраам испытывал, что Бог пребывает вместе с ним. 하나님은 완벽한 사람을 부르신 것이 아닌 아브라함을 하나씩 한 단계 한 단계 한 단계 성숙시키며 나중에는 자기 아들을 드릴지라도 다시 살릴 줄을 믿고 하나님께 바쳤던 것입니다. Значит, Бог Он не призывает идеального человека. Вот то же самое, Бог Он призвал Авраама, и через различные обстоятельства Бог делал Авраама более зрелым, до такой степени, что Авраам, он уже имел веру даже сына своего отдать в жертву, зная, что он останется жив. 오늘 본문의 엘리야처럼 우리와 똑같은 사람이지만 이스라엘에 비가 오게도
기도하고 오지 않고도 기도하고. 그래서 이 엘리야처럼 엘리야가 기도할 때 하늘이 비를 주고 땅이 열매를 맺는 그 응답을 우리가 기도할 때 누릴 수 있습니다. И вот сегодня мы с вами прочитали про Илию. Илия был такой же человек, как и мы. И тем не менее, вот он помолился, 3,5 года не было дождя, помолился, дождь пошел. То есть мы тоже с вами можем испытывать такие ответы на молитву. 다윗도 이런 예배 속에서 인생의 결론을 내리고 하나님과 늘 함께하는 응답을 누린 인물입니다. Значит, Давид, он тоже был человеком, который через богослужение принимал все решения в жизни. И вот он был очень таким выдающимся верующим. 그래서 다윗은 홀로 있을 때 하나님을 찬양한 인물이고 홀로 하나님께 깊은 기도의 비밀 속에 들어갔을 때 시편을 기록하게 되고 또 자기의 달란트를 발견하여 현장에서 승리하는 축복을 누렸습니다. Значит, Давид, он наслаждался прославлением наедине, и поэтому, наслаждаясь тайной молитвой наедине, он смог оставить и псалмы, и смог выявить свой талант, и на местах действия одержал победу. 우리가 본론에 들어가기 전에 우리가 7가지 질문을 해보아야 되겠습니다. Значит, перед тем, как мы с вами войдем в основную часть, необходимо задаться 7 вопросами. 병든 자는 복음 전하기에 좋습니까? Аташи Мусаним. 병든 자는 복음 전하기에 좋습니까? 병든 자. 병든 자가 다른 사람에게 복음 전하는 거야? 오케이. Значит, может ли, первый вопрос, может ли больной, и хорошо, если больной другим людям проповедует? 병이 들었을 때는 복음을 전할 수 있는 제일 좋은 기회입니다. Значит, когда заболеешь, тогда передавать Евангелие, это вообще, это самая лучшая возможность. 병든 사람들은 정상적인 생각을 할 수 없습니다. Значит, обычно, когда люди болеют, тогда вот они не могут иметь такие, как бы, здравые мысли. 여러분에게 계속 식사를 하시는데 계속 여러분 체하면 여러분 어떻게 되겠습니까? 계속 뭐라고요, 목사님? 소화가 안 되고. 예. К примеру, если вы хотите кушать, а у вас постоянно несварение желудка, то как вы будете себя чувствовать? 한 번이 아니고 계속 한 5번, 6번 그래 버린다면 여러분도 여러분 몸을 걱정하게 될 것입니다. Значит, ну вот вы хотите кушать, а у вас постоянно несварение желудка, и вот тогда, конечно же, если это будет повторяться, вы будете беспокоиться за свое здоровье. 실제는 아무것도 아닌데 우리도 모르는 사이에 그렇게 마음이 약해질 수밖에 없습니다. Значит, вот мы, может быть, сами того не заметим, но потихонечку мое сердце будет все больше и больше беспокоиться и будет наполняться печалью. 인간은 연약하기 때문에 이런 작은 조그만 그런 문제 속에서도 어렵기 때문에 온전한 복음을 전할 수 있는 기회가 돼야 되겠습니다. Но когда человек, вот он находится в такой слабости, тогда наоборот, это самая лучшая возможность проповедовать Евангелие. 그래서 이런 사람들이 비정상적인 생각을 하시기 때문에 정상적인 바른 생각을 갖도록 우리가 말씀을 통해서 힘을 주고 말씀을 통해서 답을 전해야 될 것입니다. И вот поскольку люди больные, вот они сейчас не могут здраво мыслить, то наоборот, мы им даем ответ Евангелием. Мы передаем им слово. 예수 그리스도를 믿으면 하나님의 자녀가 되고 창조주 하나님께서 지금 우리와 함께 하신 사실을 우리는 증거해야 될 것입니다. Значит, мы что говорим? Что если поверишь в Иисуса Христа, то станешь чадом Божьим, и триединый Бог будет вместе с тобой. Мы таким словом делимся. 바른 생각뿐만 아닌 바른 복음을 접하도록 도와줘야 될 것입니다. И затем, если кто-то примет, то теперь нам необходимо помогать, чтобы он мог проповедовать правильное Евангелие. 가정에 병든 자가 있을 때 그 개인에게도 하나님의 계획이 있지만 가문 전체에 하나님의 계획이 있습니다. Значит, конечно же, когда человек болеет, то есть Божий план на него лично, чтобы он принял Евангелие, получал воспитание, но
также есть хорошая возможность для всей семьи, которая стоит за этим больным человеком. 그래서 질병이 꼭 저주가 아닌 가문을 살릴 수 있는 하나님의 가장 중요한 계획일 수도 있습니다. Поэтому болезнь – это не проклятие, это может быть вот хорошая возможность для того, чтобы весь род обрел Евангелие. 그래서 병든 것은 하나님의 절대적인 계획이 있습니다. Поэтому всегда мы говорим, в болезни есть абсолютный Божий план. 성경에 많은 사람들이 문제와 어려움을 했을 때, 즉 병든 사람이 치유됐을 때는 그 지역과 나라 전체에 복음의 영향력을 미치는 기회가 되었습니다. Значит, в Библии уже описаны случаи, когда благодаря болезни вот, не только человек, а и вся местность, и вся страна получали Божье благословение и слышали Евангелие. 그래서 복음 전도의 문이 열리게 되는 것입니다. То есть через болезнь открываются двери проповедования и миссионерства. 본론으로 들어서 성경에는 치유의 약속이 많이 있습니다. Значит, теперь мы с вами входим в основную часть. Первое, в Библии есть обещание относительно исцеления. 마가복음 6장 5절 6절 보면 하나님을 만난 자는 다 성함을 얻었느니라 약속하고 계십니다. Если вы посмотрите Марка 6 главу, 56 стих, то здесь сказано, что куда бы он ни приходил, если кто касался хотя бы края его одежды, все исцелялись. 마태복음 8장 17절 보면 우리 영혼 구원뿐만 아닌 우리 마음의 상처와 질병까지도 예수님께서 십자가에서 완전히 담당하셨습니다. Если посмотреть Матфея 8:17, то сказано, что он не только не только взял на себя наши грехи, а также и взял на себя наши немощи и понес болезнь. 이사야 53장 우리 5절 말씀을 우리 합독하겠습니다. Давайте мы вместе с вами прочитаем Исайя 53 главу, 5 стих. 오늘 함께 읽겠습니다. Исайя 53 глава, 5 стих. Давайте вместе прочитаем. 그가 찔림은 우리의 허물 때문이요 그가 상함은 우리의 제약 Он 때문이라. изъявлен был за грехи наши и мучим за беззаконие наши. Наказание мира нашего 그가 было на 징계를 нем, 받음으로 우리는 평안을 и 누리고 ранами 그가 его 채찍을 мы 맞음으로 우리는 исцелились. 나음을 받았도다. 아멘. 예수 그리스도 이사야 선지자를 통해 보면 우리에게 모든 과거, 현재, 미래 모든 저주 재앙에서 완전히 해결받았고 예수 그리스도를 믿는 순간 우리는 완전 치유의 약속을 허락하신 것입니다. Значит, через Исаию мы с вами видим, что Бог, Он дал нам обещание, что через этого Христа все проблемы решены наши, и прошлого, и настоящего, и будущего. 요한삼서 1장 2절 보면 내 영혼이 잘된 같이 네가 범사에 강건하기를 간구한다고 기도하고 있습니다. И 3 Иоанна 1:2 сказано, что возлюбленный, молюсь, чтобы ты здравствовал и преуспевал во всем, как преуспевает душа твоя. 그 치유는 먼저 영적인 치유가 제일 먼저 되어져야 합니다. И вот прежде, когда мы говорим об исцелении, должно произойти духовное исцеление. 예수님과 제자들과 바울도 가는 거 제일 먼저 복음을 전하고 치유와 같이 병행했습니다. И Иисус, да и Павел также, вот когда они проповедовали Евангелие, то прежде они проповедовали Слово и вот духовно исцеляли людей. 지역적마다 있는 병든 자가 있을 것인데 치유될 때 복음의 문들이 열리게 되는 것입니다. 목사님 다시 좀 말씀해 주세요. 치유는 병들었을 때 치유는 복음의 문이 됩니다. Значит, если вот кто-то получит физическое исцеление, то потом это станет дверью для благовестия. 사도행전 3장에 안진병이가 치유받았을 때 예루살렘 전역에 복음의 문이 열렸습니다. Вот если вы посмотрите Деяния 3 главу, то здесь есть хромой. Хромой принял Евангелие, получил исцеление, и это стало дверью для проповедования для всего Иерусалима. 그래서 한 사람이 병들었을 때는 그 개인뿐만 아닌 그 가문과 그 지역 현장에 하나님 뜻과 계획이 예비되어 있습니다. Значит, не только вот кто-то получил исцеление и все,
а у Бога есть план, чтобы через этого человека потом и другие, и люди, и местность получили благословение. 두 번째는 잘못된 치유법입니다. И номер два – это неправильные методы исцеления. 모든 병에서는 결국은 영적인 병부터 치유하는 게 하나님 원하시는 것입니다. Значит, то, что желает Бог, это прежде исцеление духа, а затем уже исцеление всего прочего. 영적인 문제를 통해서 마음의 상처를 타고 사단이 개입되는 것입니다. Потому что из-за духовной проблемы в сердце появились раны, через которые действует сатана. 그래서 많은 사람들이 이런 영적 문제가 있으면 의사 말을 듣고 약만 오로지 의지하는 사람도 있습니다. Значит, есть люди, которые, когда болеют, они надеются только на врачей и на лекарства. 하나님의 자녀인데도 불구하고 너무 괴로우니까 하나님 말씀보다 약을 의지하는 사람이 있습니다. 이건 하나님이 원하시는 방법이 아닙니다. И необходимо понять метод, которого Бог не желает. То есть это люди, которые надеются только на докторов, только на врачей, а о духовном исцелении не думают. То есть Бог не желает такого исцеления по плоти. 또는 병들었을 때 많은 사람들이 미신을 의존하는 사람들도 많이 있습니다. А также очень много людей, которые, когда заболеют, прибегают к вот различного рода обрядам. Сейчас, подождите. Не обрядам. 마태복음 12장 43절 45절 보면 종교적인 방법으로 치유받았을 때는 나중엔 7배의 고통을 당하게 되는 것입니다. 마태복음 12장 43절에서 45절 우리 같이 읽읍시다. 그거예요. 같이. Значит, вот, надеяться на суеверие. Вот. Вот если люди прибегают к суеверию и пытаются религиозным способом решить проблему, то будет еще хуже. Давайте прочитаем Матфея, 12 глава, 43 по 45 стихи. 같이 읽겠습니다. Давайте прочитаем вместе Матфея 12, 45-45. Когда нечистый дух выйдет из человека, то ходит по безводным местам, ища покоя и не находит. Тогда говорит: возвращусь в дом мой, откуда я вышел. И придя, находит его незанятым, выметенным и убранным. Тогда идет и берет с собой 7 других духов, злейших себя, и, войдя, живут там. И бывает для человека, то последнее хуже первого. Так будет с этим злым родом. 종교적 방법은 이렇게 됩니다. Значит, если 우리 마음을 비우고 청소하고 수리하고 되면 나중에는 예수님 우리 안에 주인 안 될 때는 그 속에 전부 다 악한 귀신을 7배로 들어와서 이 사람을 괴롭게 하는 것입니다. Значит, вот если получать исцеление религиозным способом, тогда будет такой результат. То есть, как религиозные люди получают исцеление? Сначала они как бы себя опустошают, потом там пытаются сделать себя чистыми, но на самом-то деле, если Иисуса не впустить, то в сердце входит 7 злых бесов, и написано, последнее будет хуже, чем первое. 세 번째는 병의 원인을 올바로 진단해야 됩니다. И третий пункт, давайте правильно диагностируем причину болезни. 모든 병이 사단 때문에 생긴 것은 아닙니다. Не все болезни это те, которые даны сатаной. 그래서 많은 사람이 잘못된 방법으로 치유하려고 하는 사람이 많이 있습니다. Потому что сейчас очень много людей, которые применяют неправильные способы исцеления. 질병이 우리 나이 때문에 또 과로 때문에 생긴 질병도 있습니다. Значит, первое, есть различные болезни, которые приходят просто из-за старения, либо же или из-за несоблюдения каких-то правил здоровья. 연세가 많으시면 이제는 많이 쓰셨기 때문에 우리 몸도 하나씩 그런 연약하고 아파질 수밖에 없습니다. Поэтому само собой, что по мере того, как мы взрослеем, приходят различные болезни и появляются трудности. 집사님 맞으시죠? Вот. Диакониса Галина знает, да, чуть-чуть? 작은 부분에서 왜냐하면 어린 아이하고
젊은 사람하고 또 연세 드신 분은 그런 달리기를 하고 싶어도 마음대로 달리기 할 수 없어질 것입니다. Да, потому что, ну, вот есть большая разница между маленькими детьми и уже людьми в возрасте. В возрасте уже не получится делать так, как я хочу все. 나라보다 또 실수로 인한 질병이 있습니다. А также есть вот другой подраздел, есть болезни, которые приходят из-за человеческих ошибок. 술을 많이 먹고 사고를 당한 경우도 있고 또 잘못된 실족에 넘어져서 사고를 당한 사람도 있습니다. Значит, есть люди, которые выпьют и садятся за руль. Само собой, ну, вот есть там потом катастрофы всякие. А есть люди, которые ошибки совершают. Из-за этих ошибок приходят болезни. 질병이 또 하나님의 뜻이 있는 질병도 있습니다. И третий пункт, есть болезни, которые приходят по Божьей воле. 바울에게는 하나님의 가는 곳마다 제자를 세우고 세계복음화 일꾼을 세우는 사람이었습니다. Значит, Павел был человеком, работником Божьим, который проповедовал Евангелие, который ставил учеников. 그 바울을 교만하지 않도록 사단의 가시라는 안지를 주었은 것입니다. И для того, чтобы Павел из-за всего этого не возгордился, Бог допустил, что у Павла было жало в плоти. 우리가 지금 말하고 있는 것은 결국은 이 네 번째 죄로 인한 병입니다. И вот четвертый подпункт, раздел, есть болезни, которые приходят, которые вызваны грехом. 그 사람이 착하고 성실한데 원죄의 결과로 많은 사람이 고통을 당할 수밖에 없습니다. Значит, ну, вот есть люди, которые не очень добрые, такие хорошие, приятные, но из-за первородного греха приходят вот различные болезни. И этого не избежать. 모든 질병의 시작은 창세기 3장에 하나님을 떠난 이후로 모든 질병은 시작되었습니다. Поэтому начало всех болезней приходится на Бытие 3 главу. После Бытия 3 главы начались все проблемы, появились все болезни. 그때부터 자연도 병들고 사람도 병들고 그 사람이 오염될 수밖에 없고 공기도 오염될 수밖에 없는 이유가 하나님을 떠난 이유로 그렇습니다. То есть причина, почему стали приходить различные болезни, да и вообще человек стал таким существом, который не может не болеть. Все это из-за того, что человек покинул Бога. 하나님을 떠남으로 영이 죽음으로 사람은 우상을 섬길 수밖에 없습니다. Человек отошел от Бога, дух его умер. Теперь человек, он не может не служить идолу. 우상 숭배의 결과로 후손들이 3, 4대가 철저히 망합니다. Если поклоняться идолу, тогда потомки будут разрушаться, придет проклятие до 3-4 рода. 우상 숭배하는 사람들이 처음에는 잘 되는 것 같이 보이지만 나중에 후손에는 영적인 큰 고통들이 임하게 되는 것입니다. Значит, те люди, которые преподносят, которые занимаются идолопоклонством, вот вначале кажется, вроде бы дела у них идут хорошо, но потом придут огромные страдания к их потомкам, к их детям. 자범죄로 인한 질병이 있습니다. А также есть болезни, которые приходят из-за собственных грехов, соделанных грехов. 다섯 번째로 마귀 귀신이 가져다 주는 병이 있습니다. И номер, 5 раздел уже, пункта номер 3, есть болезни, которые приносит дьявол, бесы. 마귀가 가져다 주는 병은 바로 불치병이라고 합니다. 병명이 안 на옵니다. Значит, болезни, которые приносит дьявол, первое, это болезни, которые неизвестны, то есть их не могут диагностировать. 정신의 문제에 있어서는 모든 것에 문제가 올 수밖에 없습니다. И, к примеру, если придет у кого-то психическая проблема, тогда появятся проблемы во всех сферах жизни. 제가 아는 한 사람의 그런 렘넌트도 한 청년도 처음에 우리가 같이 있고 은혜를 받을 때는 천사처럼 양처럼 너무 순합니다. Вот я тоже знаю одного молодого человека, одного ремнанта. Значит, вот он было время, всегда был вместе с нами, получал благодать. Вообще, как ангел выглядел. 눈에 이상한 것이 보이고 귀에 이상한 소리가 들리는 순간부터는 딴 사람이 되어버립니다.
То есть был таким человеком, который вот вел себя прилично перед всеми людьми. 막 벽을 때리기도 하고 부모님을 제대로 알아보지도 모릅니다. Но потом к нему пришла серьезная вот такая болезнь. Он сам, наверное, не ожидал, и родители не ожидали этого. 그런 정신적인 문제가 있으니까 마음도 생각하는 게 늘 상처로 가득합니다. И вот из-за того, что у него проблемы были в сердце, в его душе, то вот само собой он начал быть связанным болезнью. То есть он постоянно думал о плохом. 그래서 마귀는 영적으로 하나님 떠나게 만들었고 정신으로 문제 오고 마음에 상처를 주게 하고 그 상처를 통해서 사람이 따라온 것이 육신의 질병입니다. И вот это так делает действительно дьявол. Первое, он делает это, чтобы человек отошел от Бога, затем, чтобы он жил в проклятиях, и затем, чтобы он постоянно, у него были трудности в душе и в сердце. И если постоянно будут трудности в душе и в сердце, тогда придут болезни плотские. 무속인의 배경이 가정된 그 가정에서도 환경을 통해서 오는 질병도 있습니다. 무속인, 무속인 가정 같은 그런 환경을 통해서 그런 후손들에게 고통을 당한다. И, к примеру, в семьях шаманов, гадалок, то к их детям приходят большие трудности через различные обстоятельства. 그래서 예수 그리스도를 영접하고 난 다음에 그 가정들의 환경을 치유시켜 줘야 됩니다. И после того, к примеру, как кто-то примет Иисуса Христа, вот, к примеру, там вот эти шаманы, гадалки, то затем необходимо исцелять их окружение. 결론적으로 병든 것도 중요하지만 결국은 하나님 은혜로 구원받아야 됩니다. Значит, в заключение, конечно, очень важно получить исцеление, но прежде всего очень важно получить спасение души. 그래서 병이 치유될 때 영, 혼, 육이 힘을 얻도록 우리는 기도로 도와줘야 됩니다. И когда мы исцеляем Евангелием, то что необходимо понять? Нам необходимо помогать по порядку. Сначала, чтобы человек получил духовное исцеление, затем душевное, и только затем получил плотское исцеление. 병든 자 또 해야 될 것이 영적인 싸움입니다. Аташим Муксаним. 병든 자에게 할 건 영적 싸움이라. И что еще необходимо делать больному? Это вести духовную борьбу. 우리가 성령 충만을 받으면 영, 혼, 육의 힘을 얻고 우리의 모든 피까지도 그런 성령 충만을 얻으면 힘을 얻게 되는 것입니다. Значит, если мы наполняемся Святым Духом, тогда у нас все наполняется Духом Святым. И душа, и сердце, и плоть. 그리고 예수님께서도 누가복음 2장 52절 말씀하면 키가 자라고 지혜가 자라고 하나님과 사람 앞에서 사랑스러워 가신다고 그랬습니다. Лукабогум Меджания Муксаним. 2장 52절. Аташим Муксаним. 누가복음 2장 52절. Значит, вот если посмотреть Луки 2:52, то сказано, что Иисус, он преуспевал и в любви у Бога, и в любви у людей, и в возрасте, и в знаниях. 우리 손자들, 우리 집사님이라든가 어린 렘넌트들에게 필요한 이 기도점이 바로 이 제목입니다. 키가 자라고 지혜가 자라고 하나님과 사람 앞에 사랑스러워하는 그런 자녀가 될 수 있도록 우리는 기도로 도와줘야 됩니다. И вот диакониса, а также всех, кто ведут служение с ремнантами, вот такая тема молитвы нужна нашим детям, чтобы они, так же, как написано в Луки 2:52, они тоже могли расти и в мудрости, и в здоровье, и в любви у Бога, и в любви у людей. 그래서 우리 보바 전사님 그 딸들에게 이 말씀이 영적인 성장, 지식적인 성장, 사회적인 성장, 육체적인 이런 성장이 이루어져야 되는 것입니다. И вот так же само в жизни дочерей проповедника Вовы тоже должен быть рост. Духовный рост, рост в знаниях, физический рост, рост в отношении с людьми. 그래서 이런 치유하는 그런 부분에서 우리 이제는 육신적인 운동도 그래서 우리가 자주 땀 흘리는 운동들을 해야지만이 정신적인 육신적인 그런 부분도 건강하게 되어지는 것입니다.
И, конечно же, для того, чтобы наше тело было здоровое, нам необходимо заниматься спортом, когда мы потеем. Но, конечно, очень важно, чтобы наше сердце, наше сознание было здоровым для начала. 국어, 기도와 치유 첫 번째입니다. 국어. И перейдем к следующей лекции. Это молитва и исцеление. 시편 103편 1절에서 5절 말씀입니다. Давайте с вами посмотрим Псалом 102, с 1 по 5 стихи. 1절 5절 말씀을 우리 함께 읽겠습니다. Псалом 102, с 1 по 5 стихи, давайте вместе прочитаем. 내 영혼아 여호와를 송축하라. Благослови душа моя Господа, и вся внутренность моя святое имя Его. 내 영혼아 여호와를 Благослови душа моя 송축하며 Господа, 내 и не 모든 забывай о 정책을 всех 잊지 благодеяниях Его. 말지어다. 그가 Он 내 모든 прощает все 죄악을 беззакония 사하시며 Твои, 내 모든 병을 исцеляет все 고치시며 недуги Твои, 내 생명을 избавляет 파멸에서 от могилы 생명하시고 жизнь Твою, 인자와 공의로 венчает 가는 Тебя 길이시며 милостью и щедротами, 좋은 것으로 내 насыщает 소원을 благами, 만족하게 하사 내 благами 청춘을 желание 독수리같이 Твое 새롭게 하시는 обновляется, 도다. подобно орлу, юность 아멘. Твоя. Аминь. 1과에서 8과까지 이전에 현장 복음 메시지는 현장에 늘 하나님이 나와 함께 하심을 한마디로 절대 주권을 우리가 날마다 인정해야 됩니다. Значит, вот эти послания для евангелизации мест действий, значит, суть их – это то, что Бог со мной пребывает. И вот этот факт необходимо всегда признавать. 현장에 지금 구원의 축복과 1과에서 5과까지는 구원의 축복과 지금 6과에서 10과까지는 우리가 기도의 비밀을 누리는 것입니다. Значит, вот есть вот эти послания для евангелизации мест действий. Вот с 1 по 5, которые читала в прошлый раз женщина-пастор, вот эти послания говорят о благословениях спасения. А с 6 по 10, то, что я вам сейчас вот эти лекции читаю, эти лекции говорят о благословении молитвы. 10과에서 15과까지는 이제는 또 현장에 대해서 그런 말씀을 나누게 될 것입니다. И вот дальше с 10 по 15 лекции это уже говорится о посланиях, которые надо передавать на местах действия. 그래서 현장 복음 메시지를 들으실 때만 늘 기억하실 게 현장에 하나님이 우리와 함께 하신다는 것을 꼭 기억하시며 절대 주권을 날마다 인정하는 그 응답을 누려야 될 것입니다. Вот когда вы будете слушать эти послания для евангелизации мест действий, тогда первое необходимо помнить, что на местах действия Бог пребывает вместе с нами. И нам необходимо всегда признавать Божий суверенитет. 1과에서 8과까지는 복음이 무엇이냐 해서 말씀을 계속적으로 나누고 있습니다. 다시 목사님. 1과에서 8과까지는 복음이 무엇이냐 그래서 말씀을 계속 들어왔습니다. И вот с первой лекции по 8 также постоянно говорится, что такое Евангелие. 서로는 우리는 복음을 가졌다면 우리는 하나님의 축복을 누린 것이 바로 기도로 꿈을 꾸는 것입니다. 기도로 꿈 꾸는 거요? 예, 기도로. Значит, во вступлении сказано, что самый лучший способ нам наслаждаться Евангелием – это когда мы в молитве можем мечтать. 이게 바로 우리의 비전입니다. И вот эта мечта это называется видение. 우리 인간들은 시간과 공간의 제약을 받습니다. 다시 목사님. 사람들은 인간과 시간과 공간의 제약을 받습니다. Значит, все люди, они ограничены временем и пространством. 우리가 기도하면 시 공간을 초월하게 됩니다. Но когда мы молимся, мы можем превосходить время и пространство. 여러분 여기서 기도하면 여러분 러시아의 성령께서 역사하십니다. Вот вы, к примеру, в России вы молитесь за наполнение Святого Духа. 그래서 예수 믿지 않는 사람들을 놓고 우리가 집중적으로 중보 기도할 때 그 사람에게 역사는 흑암의 권세가 무너지게 됩니다. И вот когда мы молимся за неверующих молитвой вот представительной, ходатайственной молитвой, вот тогда в жизни неверующих сокрушается тьма. 사상이 무너지고 또 무슬림이 그런 빠진 사람들이 복음 앞에 돌아오는 것을 우리가 꿈을 꾸고 기도해야 될 것입니다. Поэтому о чем нам необходимо сейчас с вами начать молиться и мечтать? Для того, чтобы люди
И вот особенно над мусульманами сокрушила сила тьма, и они преклонили колени. 요셉이 어려움과 문제 있을 때 하나님 주신 꿈을 복음 가지고 기도했을 때 요셉을 통하여 세계 복음의 언약을 요셉에게 허락하셨습니다. Мы видим, что Бог, Он позволил Иосифу испытать завет, что меняется весь мир, только потому, что Иосиф, он мог вот через молитву мечтать до такой степени, что ему даже сон приснился. 우리가 기도를 계속 하다 보면 우리가 잘못된 것은 하나님은 고쳐주십니다. Вот если мы постоянно будем молиться, тогда Бог постепенно будет менять наши неправильные вещи. 그래서 우리에게 기도가 틀렸다 할지라도 지속하는 게 필요합니다. Поэтому для нас, может быть, молитва у нас и не совсем правильная, идеальная, но очень важно это постоянство в молитве. 하나님 우리 중직자들을 통하여 렘넌트를 살리는 축복을 허락하십니다. И Бог, Он уже допустил, что для спасения ремнантов к верующим придут благословения. 우리가 복음 잡고 기도하고 기도의 꿈을 꾸고 있는데 현실적으로 문제가 올 수도 있습니다. И когда мы с вами держимся за Евангелие и молимся, то бывает, что в реальности приходят проблемы. 현실 때문에 우리가 쓰러지고 넘어질 때가 있습니다. И бывает такое, когда мы впадаем и падаем из-за реальности. 우리는 연약하지만 하나님은 완벽하십니다. Хоть мы с вами и слабые, но Бог, Он совершенный. 우리는 절대 불가능이지만 하나님은 무한한 능력을 가지고 계십니다. И для нас что-то является невозможным, а Бог наш, Он обладает всемогуществом, всемогущей силой. 고린도전서 1장 18절에서 31절 말씀을 볼 수 있습니다. Коринточенцо 1장 18절에서 31절. 그 말씀을 적은 То есть вот мы с вами можем посмотреть 1 Коринфянам, 1 главу, с 18 по 31 стихи. 그 말씀 속에서 비천한 자지만 존귀한 자를 부끄럽게 하시는 말씀이 있습니다. Тащи 목사님, 죄송합니다. 연약한 자지만 강한 자를 부끄럽게 하는 그런 복음 가진 자 이런 축복을 허락하십니다. Значит, вот в этом месте, тут, конечно, сказано про сильных, да, про мудрых, но также сказано про слабых, про погибающих. 없는 가난한 사람을 통해서 부자를 부끄럽게 합니다. Сказано, что здесь наоборот, как бы Бог, Он через немудрое, Он посрамит мудрое, и через небогатое посрамит богатых. Вот так сказано. 아무것도 아닌 사람들을 통하여 귀한 사람들을 부끄럽게 하는 증거가 임했습니다. Значит, появится свидетельство, когда через людей, у которых вроде бы ничего нет, посрамятся те, у которых многое что есть. 구원은 하나님의 능력인 것입니다. И спасение – это сила Божья. 그래서 구약의 하나님께서는 연약한 자인 갈릴리 사람 어부 출신을 부르시고 길르앗 사람 아벨 무올라 시골 사람들을 엘리야와 엘리사 같은 사람을 부르셔서 복음 사역을 이루게 하셨습니다. Поэтому в Ветхом Завете мы можем видеть, что Бог, Он призывает слабых людей, и Илью, и Елисея, а также в Новом Завете это люди, рыбаки, галилеяне. 하나님은 하나님의 자녀에게 축복 주시길 원하십니다. Бог, Он желает дать благословение чаду Божьему. 그럼 첫 번째로 하나님은 하나님 자녀 축복 주시는데 하나님의 권능은 무한하시며 영원하십니다. Значит, первое, Бог желает дать чадам Божьим свою силу, и сила Божья, она всемогущая, она все превосходящая. 그래서 하나님의 형상대로 지음받은 사람들에게 이 땅의 모든 것을 정복하고 다스릴 수 있는 그런 귀한 존재로 가치 있는 존재로 인간을 창조하셨습니다.
Значит, Бог, Он создал человека таким образом, чтобы человек мог на этой земле, будучи образом Божьим, сотворенным по образу Божьему, чтобы он мог все завоевывать, всем обладать и управлять. 그런 인간은 존재에게 하나님은 에덴 동산을 통해서 모든 축복을 누리게 만드셨습니다. И вот если посмотреть, то Бог, Он сделал так, что человек, находясь в Эдемском саду, мог наслаждаться всеми этими благословениями. 하나님을 떠나 마귀의 말 듣고 죄 가운데 빠졌을 때 하나님은 창세기 3장 15절에 여자 후손의 축복을 주셨습니다. Вот если посмотреть Бытие 3 главу, то здесь мы видим, что вот человек, он упустил все благословения из-за того, что отошел от Бога, и до этого вот он согрешил и послушался слов сатаны. 창세기 6장에 하나님의 말씀을 놓치고 그 땅에 네피림이 임했을 때 하나님 그것을 승리할 수 있는 방주를 만들 수 있는 언약을 주셨습니다. Если мы посмотрим Бытие 6 главу, то здесь мы видим исполинов, но Бог, Он дает ответ, Он дает силу для того, чтобы превзойти эпоху исполинов. И этим ответом был ковчег завета. 창세기 11장 1절에 Я прошу прощения. ковчег, да, ковчег. А что с вами данные? 언약을 놓치는 순간에 인간이 성공 중심으로 달려갔습니다. И вот если посмотреть Бытие 11 главу, то мы здесь видим, что люди, которые упустили завет, они вот двигаются в сторону успеха. 우리 이름을 내고 하늘 끝까지 탑을 쌓자고 그랬습니다. То есть они вот в 11 главе люди начали говорить, давайте построим вот башню до небес для того, чтобы свое имя превознести. 하나님은 아브라함 부르셔서 본토 친척 아버지 집을 떠나 내가 내게 지시할 땅, 즉 가나안 땅에 갈 수 있는 축복을 허락하셨습니다. И мы видим, как Бог благословляет Авраама, Он призывает его из Ура Халдейского и говорит, все оставь, семью, дом, отца, и иди в ту землю, которую я укажу тебе. 복음은 나 개인뿐만 아닌 가문과 지역과 나라와 세계를 살린 것이 하나님의 소원이요 하나님의 계획입니다. Если мы посмотрим на Божью волю, на Божий план, то мы видим, что они заключаются в том, чтобы и человек, и весь семейный род, и вся местность, и вся страна получили спасение. 이스라엘 백성들이 노예와 포로와 속국되었을 때 가장 연약했을 때 하나님 그때마다 렘넌트를 부르셔서 그 나라를 해방시키셨습니다. Значит, что мы видим? Когда израильский народ упускал Евангелие, то он сразу же становился то рабами, то колонией, то пленными. И в то время каждый раз Бог, Он призывал ремнантов и освобождал Израиль. 이스라엘 백성들이 로마에 속국되었을 때 예수님께서는 부활 메시지를 제자들에게 허락하셨습니다. И вот когда израильский народ был колонией в Риме, тогда Бог, Он призывает учеников и передает им вот, послание воскресения. 제자들에게 주셨던 그 말씀은 지금도 우리에게도 동일하게 역사 일어나십니다. И то слово, которое получили верующие, которые были призваны Иисусом, вот это слово и сейчас совершается. 그래서 모든 족속으로 제자 삼으라 합니다. То есть это слово говорит так: идите во все народы, поставьте учеников. 또 만민에게 복음을 전하면서 치유하라고 하십니다. И затем идите проповедуйте Евангелие всему творению, исцеляйте все. 우리의 능력이 부족하기 때문에 하나님은 성령 충만을 주셔서 땅 끝까지 증인되게 하신다고 약속하셨습니다. Поскольку нашей силы это невозможно, то Бог, Он пообещал, что Он даст нам Духа Святого и затем сделает нас свидетелями до края земли. 그래서 이 언약을 잡은 사람을 통해서 하나님은 그 사람을 이 언약 때문에 하는 말씀을 성취시켜 나가십니다. И Бог, Он обязательно совершает вот это слово в жизни того, кто держится за это слово. 우리는 순간순간 이렇게 고민할 때가 있습니다. Значит, в каждый момент жизни, у нас есть определенные переживания, беспокойства. 나는 부족한데, 나는 연약한데, 나는 못 배우는데, 나의 형편은 좋은 형편이 아닌데 이런 착각을 할 때가 있습니다. То есть к нам может прийти заблуждение, что я слабый, у меня нет образования, у меня того нет, того нет. 근데 하나님께서는 우리에게 약속하십니다. 나는 부족하고 연약한다 할지라도 하나님의 말씀에
하나님은 창조의 능력이시고 하나님은 하실 수 있으십니다. Но Бог, Он, зная, что мы слабы, Он уже пообещал, что Он будет совершать свое слово в нашей жизни. 여러분의 지식과 배경과 수준에 상관없이 언약 잡은 자를 통하여 언약을 성취시켜 나가십니다. Значит, неважно сейчас ваша поддержка, ваш уровень, ваше образование. Если вот держаться за завет, то этого достаточно для того, чтобы выходить в мир. 지금도 언약 가진 자를 통하여 주의 종을 교회들을 하나님께서 지키시고 보호하십니다. Значит, и сейчас Бог, Он через человека, который держится за Божье Слово, Он сейчас соблюдает церковь и охраняет церковь. 그렇다면 왜 그럼 하나님 자녀인데 우리가 기도의 꿈을 꾸고 기도하고 있는데 왜 이런 축복을 받지 못한 이유가 무엇입니까? И в чем причина, что мы вроде бы чада Божьи, иногда мы молимся, иногда мы мечтаем о чем-то, но все равно у нас нет ответов. 우리가 영적인 병에 걸려있기 때문에 이런 고통을 당하고 있는 것입니다. Из-за того, что у нас есть духовная болезнь, из-за этого мы находимся в трудностях. 성경 말씀 보면 치유받은 사람들을 보면 오늘 치유의 1번을 보면 예를 보면 수리아에 귀신 들린 간질병자 나옵니다. 어떠신 목사님? 예, 수리아에 귀신 들린 간질병자. 이 교재 있죠, 교재. 그거, 예. Где? Значит, сказано, что несмотря на то, что сейчас развиваются технологии, медицина, но вот мы видим, что есть люди, которые действительно они больны из-за того, что они одержимы злым духом. 문둥병자, 소경, 바디메오. 그럼 어떻게 보면 성경에 보면 이 말씀을 보면 지금 보면 의학적으로도 고칠 수 없는 병들이 너무 많습니다. Вот если вы посмотрите Библию, то есть очень много вот там болезней, которые не могли решиться медициной. К примеру, женщина, которая страдала кровотечением, затем там Варфоломей, потом слепой и немой. То есть они не могли быть решены медицинским путем. 정신 이상자 이건 우리의 수준으로 의학으로도 고칠 수 없는 것입니다. Значит, вот есть люди, которые с ума сошли. Вот невозможно ни нашим способом, ни каким-то наукой решить эту проблему. 오직 복음 외에는 이것이 치유가 불가능합니다. Только возможно решить эти болезни Евангелием. 사단은 이 영적 문제로 인하여 인간들을 멸망시킵니다. То есть сатана, он через такого рода болезни, он людей разрушает. 그 종교적인 방법으로 치유하면 처음에는 치유가 된 것 같지만 말씀 아까 마태복음 12장 43절 45절처럼 7배로 고통을 당하게 되는 것입니다. А если попытаться решить такие болезни религиозным способом, то вот вначале кажется, что происходит исцеление, но, как мы читали в Матфея 12:43-45, потом еще хуже будет. 그래서 올바른 복음을 전하지 않는다면 교회에도 대책이 없는 것입니다. Поэтому, если не передать правильное Евангелие, тогда вот невозможно вылечить болезнь. 예수 그리스도를 영접할 때 비로소 치유가 가능합니다. Значит, все возможно, когда принимаем Иисуса Христа. 그래서 복음 가진 자가 이렇게 가치 있는 존재라는 것을 우리는 꼭 기억하셔야 될 것입니다. Поэтому мы, вот, которые имеем с вами Евангелие, вот мы всегда должны помнить об этом. 전 세계가 이렇게 영적인 질병의 고통을 당하고 있습니다. И сейчас вот весь мир, он страдает из-за духовных болезней. 그래서 하나님은 이런 영적인 병든 세상을 살릴 수 있도록 우리에게 말씀을 주신 것입니다. Поэтому Бог, Он дает нам слово, чтобы мы могли спасти и исцелить этот духовно больной мир. 왜 이런 영적인 병이 생긴 이유가 무엇입니까? А в чем причина, что вот приходят такие духовные болезни? 창세기 1장 2절에 창조 이전에 흑암, 공허, 혼돈이 자리 잡고 있었습니다. Значит, дело в том, что, как сказано в Бытие 1:2, что до того, как Бог сотворил все на этой земле, уже находилась тьма, пустота и хаос. 그래서 복음 받지 않는다면 이런 문제 속에 빠져들 수밖에 없습니다.
То есть, если вот не принимать Евангелие, то само собой, что люди, они впадают в духовные проблемы и болезни. 인간은 이 땅의 모든 만물을 정복하고 다스리는 영적인 존재인데 창세기 3장에 사단의 미혹을 받아서 하나님을 떠나고 하나님 떠난 것이 죄가 되어 이 땅의 모든 사람들은 마귀의 자녀가 되어버렸습니다. Значит, человек, он был создан для того, чтобы всеми творениями управлять, обладать, а человек, он обманулся искушением сатаны, совершил грех, отошел от Бога, и сейчас все находятся в руках сатаны. 인생의 근본적인 영적인 문제의 결과로 창세기 4장 5절 보면 최초의 살인 사건이 벌어지는 것입니다. 다시 목사님. 그 영적 문제로 인하여 창세기 네. 4장 5절을 보면 가인이 아벨을 Значит, из-за проблемы Бытия 3 главы мы видим, что впервые на свете совершается преступление. Это Бытие 4 глава, убийство Каином Авеля. 그는 예배를 드리다가 우리가 언약을 놓치면 하나님 은혜를 놓치면 우리도 모르는 사이에 종교 생활에 빠지게 됩니다. Значит, если мы даже если мы преподносим богослужение, но мы теряем благодать во время богослужения, то сами того не замечая, мы впадаем в религиозность. 그래서 우리가 오직 복음만 강조할 이유입니다. Поэтому это причина, почему нам надо всегда подчеркивать только Евангелие. 복음 외에는 영적 문제 해결할 방법 이 세상 아무것도 없습니다. Потому что в этом мире нет ни одного метода, ни одного способа, как решить проблему по-настоящему. 복음을 놓치니까 개인 중심으로, 물질 중심으로, 성공 중심, 바벨탑을 쌓을 수밖에 없습니다. Если теряется Евангелие, тогда само собой, что люди, они живут, сосредоточившись только на себе, на материальном, на успехе. 이런 어려움 당할 때마다 하나님은 분명히 빠져나올 수 있는 언약을 주셨지만 이 언약을 놓칠 때마다 이스라엘 백성들이 노예가 되고 포로가 되고 속국이 되었던 것입니다. То есть Бог, Он дал человеку завет для того, чтобы человек мог выйти из этих проблем. А вот каждый раз, когда этот завет упускался, тогда люди становились рабами, пленными и колонией. 그래서 이스라엘 백성들이 2000년 동안 유리 방황하는 후대의 이런 고통이 당하게 되는 것입니다. Поэтому мы видим, что израильский народ сам и с потомками своими в течение 2000 лет они блуждали, у них не было своего государства, ничего не было. 이런 고통을 당하지 않도록 하나님께서 우리에게 복음을 허락하신 것입니다. И для того, чтобы мы не сталкивались с такими трудностями, Бог, Он дал нам Евангелие. 그래서 예수 그리스도를 통해서 하나님을 만나게 되고 저주와 재앙에서 해방되고 사단을 이길 수 있는 축복을 허락하신 것입니다. Поэтому через Иисуса Христа мы встречаемся с Богом, освобождаемся от грехов и проклятий, и в нашей жизни сокрушается сатана. 이제 우리에게 하나님 주신 축복을 영접하면서 회복된 사람이기 때문에 이 축복을 우리는 온전한 기도하며 치유 응답을 받아야 될 것입니다. И поскольку мы теперь люди, у которых уже есть духовное благословение, каждый раз, когда мы будем молиться, у нас будет происходить исцеление. 우리 잠깐 쉬었다가 한 10분 정도 쉬었다가 하나님 우리에게 어떻게 고칠 수 있는가 다시 이 말씀을 나누도록 하겠습니다. Давайте мы с вами отдохнем 10 минут, а потом разберем более детально, как Бог у нас исцеляет. 기도합시다. 하나님 감사합니다. Давайте помолимся. Бог, благодарим Тебя. 왜 우리가 오직 복음인 이유를 알았습니다. Бог, сейчас мы поняли, почему у нас должно быть только Евангелие. 전 세계가 영적인 병으로 고통당하는 이 시대 오직 예수 그리스도만이 영적 문제를 치유할 수 있는 유일한 길임을 알았습니다. Мы поняли, что только Евангелие является единственным способом для того, чтобы решить духовные болезни. 복음을 우리 후대에게 전달하게 하시고 Помоги нам передать это Евангелие потомкам. 공직자를 통하여 렘넌트가 살아나며 교회를 통하여 시대를 치유하는 응답이 임하게 하여 주옵소서. Помоги получить ответ, чтобы через это Евангелие поднялись ремнанты, чтобы ожила церковь и весь мир получил благословение. 말씀을 듣는 도중에 우리의 치유의 문들이 열리게 하옵시며 흑암 저주 살면서 완전히 꺾이게 하여 주옵소서. И пока мы будем слушать, помоги нам через это слово получить исцеление, и пусть сокрушится вся тьма. 예수 그리스도의 기도나이다.
Молюсь во имя Иисуса Христа. 아멘. Аминь. 10분 뒤에 뵙겠습니다.